Здравствуйте, уважаемые зрители канала Оздоровления. Я Александр Закурдаев. Некоторые из вас смотрели мой видеоролик «Кашель и сода». В нем я рассказал о причинах возникновения кашля, его видах и способах избавления от кашля с помощью таблеток и народных средств. Сегодня я расскажу об использовании еще одного народного средства, которое позволяет смягчить кашель. Напомню, что чаще всего кашель возникает при болезнях, например, при ОРЗ, гриппе, бронхите, трахеите, пневмонии, болезнях горла и других. Кашель является защитной реакцией организма. С его помощью организм освобождает дыхательные пути от различных источников угроз для здоровья. Таким источникам относятся не только болезнетворные организм, но и частицы пыли и дыма. Как происходит откашливание? Когда вредные вещества или микробы попадают в просвет бронхов, то это вызывает выработку мокроты. Мокрота обволакивает инородные частицы или бактерии, и при кашле они выводятся из организма. Но бывают случаи, когда мокрота оказывается настолько густой и плотной, что ее не удается откашливать. Особенно часто так бывает при бронхите и трахеите. Это осложняет течение болезни и ухудшает положение больного. Вот в этих случаях можно усилить выработку слизи для того, чтобы мокрота стала более жидкой и менее вязкой. Тогда она будет отходить намного проще и легче. В прошлый раз я рассказал об использовании народного средства, которое состоит из молока и пищевой соды. Как вы знаете, пищевая сода – это гидрокарбонат натрия. Молоко нагревается почти до температуры закипания, в него добавляется сода, перемешивается, и этот раствор выпивается больным человеком. Гидрокарбонат натрия стимулирует выработку слизи бронхиальными железами, что способствует снижению вязкости мокроты. Другое народное средство также основано на использовании молока и гидрокарбоната натрия. Для его приготовления используется молоко, половина стакана или 100 мл, и такое же количество минеральной воды боржоми. Эта вода продается в аптеках. Химический состав этой минеральной воды: туда входит кальций, магний, калий, натрий, гидрокарбонаты и некоторое количество хлоридов. В основном это щелочные элементы и их соединения. Подробный состав можно посмотреть на этикетке бутылки. Вот она у меня тут есть. Когда потребуется, вы сможете посмотреть. Но важно то, что эта вода имеет щелочную реакцию с pH равной 8. Вот я сам померил pH с помощью тест-полоски и получил такое значение. В сочетании с молоком минеральная вода действует так же, как и пищевая сода. Молоко подогревается почти до закипания, в него добавляется боржоми и размешивается. Его надо медленно выпить небольшими глотками. Можно пить 2-3 раза в день, один раз можно и на ночь. Прием молока с боржоми повторяется до полного выздоровления. Можно, конечно, для этой цели использовать и сухое молоко. Особенно это удобно тем людям, которые обычно молоко не пьют. При необходимости сухое молоко разводится в теплой кипяченой воде и также доводится почти до кипения. Сейчас я покажу, как это делается. Вот у меня здесь бутылка боржоми, это молоко, кружка, в которой я буду все это разводить с ложкой, и у меня такой есть мерный стаканчик. Вот, его емкость 200 мл, то есть для того, чтобы готовить такой раствор, нам потребуется наливать половину этого стаканчика. И, конечно, есть вот такая небольшая кастрюлька, в которой можно будет нагревать молоко. Ну, в первую очередь надо обеспечить то, что вот эта кружка была бы нагрета до такой температуры, примерно как и молоко. С этой целью я беру, вот у меня здесь есть термос, наливаю из термоса кипяток, и пока я делаю этот раствор,
у меня кружка нагреется. Нам необходимо отмерить нужное количество молока. То есть, как я вам сказал, примерно 100 мл. Вот мы здесь наливаем. И переливаем это количество молока в нашу кастрюлечку. Почему мы меряем такими порциями? Вот поскольку вот эта вот кружка на емкостью 250 мл. И нам, когда мы будем смешивать молоко с минеральной водой, надо, чтобы оставался запас, потому что когда вы будете перемешивать ложкой вот этот раствор, он немножко поднимается. И для того, чтобы это не переливалось, мы ограничиваемся таким количеством. Я немножко сделаю перерыв, чтобы нагреть молоко, и потом продолжу. Молоко у меня уже нагрелось. Я его аккуратно переливаю из кастрюльки в кружку. Вот. Из кружки я предварительно, конечно, кипяток уже вылил. После этого мы берем бутылку боржоми, открываем, в мерный стаканчик наливаем 100 мл. Так. Переливаем это в кружку и размешиваем ложкой. Вот немножко поднимается. Вот раствор уже готов, и его можно спокойно выпить такими небольшими глотками. Вот таким образом готовится такой раствор из подогретого молока и минеральной воды боржоми. Еще раз напоминаю, что на основе видеороликов нами написана книга, которая является базовой для изучения и практического использования оздоровительной системы профессора Неумывакина. Книга называется «Медицина здоровья от космического врача». Вот я вам ее показываю, кто не видел. Вот. В ней есть информация, которой достаточно для оздоровления. Заказать книгу можно на сайте. Ссылка есть в описании каждого видеоролика. Ставьте лайки и подписывайтесь, если считаете, что информация в этом ролике является полезной. Будьте здоровы! С вами был Александр Закурдаев.